Появление в доме еще одного члена семьи, всеми любимого питомца, всегда большая радость. Домашние животные приносят не только оживление и огромное количество положительных эмоций, но и здоровую энергетику в наши дома. А особенно радостным появление домашнего животного является для детей, которое воспринимает маленьких существ по-особенному. Каждое животное нуждается в любви и заботе. Так приятно возвращаться домой, где вас всегда радушно встречают хвостатые, пернатые и мохнатые друзья, которые ждут вас любимыми в хорошем или плохом настроении, здоровыми или приболевшими. Им абсолютно все равно. Главное, чтобы вы пришли домой. Безусловно, завести семейного любимца приятно и даже полезно. Но такое событие несет за собой целую череду всевозможных хлопот и обязательств. Каждое животное, к какому бы виду оно ни принадлежало, требует безусловного ухода и внимания. Результатом многолетних исследований и разработок ученых стал уникальный прибор, разработанный специально для Business Process Technologies Live Animal. Действующий метод, который используется в работе комплекса, был разработан еще в начале 20 века. Портативное wellness-устройство Live Animal предназначено для эффективной борьбы с паразитами, очищения организма от токсинов и профилактики многих заболеваний животных. С помощью электромагнитных волн, которые по своей частоте совпадают с собственными колебаниями микроорганизмов, Live Animal воздействует на патогенные микроорганизмы в теле животного и разрушает их, усиливая эти колебания. Продуктивность прибора наглядно видна под темнопольным микроскопом. Мы поместили под микроскоп бактерии-инфузории туфельки и через несколько секунд запустили программу прибора. Как вы видите, воздействие прибора привело к резонансу и разрыву мембраны. Самое главное, что для наших питомцев данные электромагнитные волны абсолютно безопасны, так как частота жизнедеятельности паразитов не пересекается с частотой жизнедеятельности животного. Live Animal совершенно безопасен для организма семейного любимца и воздействует только на паразитов. Прибор изначально имеет общеукрепляющую и антипаразитарную программу, а также может быть прошит другими программами благодаря компьютерной программе Live Pro. Также прибор имеет 4 режима излучения в зависимости от размера животного. Прибор имеет прочный чехол с петлей крепления на ошейнике, а также карабин для фиксации. Лучшее лечение – это профилактика заболеваний. Используйте новейшие технологии, и пусть ваш любимец радует вас долгие годы.